Мое почтение, друзья. Роман Дмитриевич, поздоровайся. Итак, у нас что? Мы в прошлом ролике с вами с Озона забрали стол вот этот прекрасный садовый. Что мы тут имеем? Стол для дачи и сада, натуральная древесина, усиленный каркас, простая сборка, компактная упаковка, длина 1200 миллиметров. Вот такой столик будет. Как помните или видите, у меня есть лавочка, я иногда шашлыки делаю, то есть у нас стола не хватало. Юля постоянно говорит, сделай стол. Я говорю, что делать, если можно купить нормальный садовый столик. Простой, недорогой, компактный. Стол я выбирал не покрашенный, потому что мы краску купим. Хочу покрасить вот к этому. Юлечка, поздоровайтесь. Всем привет. Всем привет, Роман Дмитриевич. Сейчас будем столик собирать. Сейчас мы его соберем, взяли не покрашенный стол. На Озоне. Ссылку оставлю в описании, кто будет интересоваться. Там разная мебель у них есть. Инструмент даже какой-то есть. Есть для дома и для сада. Ну, под любое, вот, как нам надо. Вот. Смотрите сами. Выбирайте. Так, Юлечка, давай, ты будешь у нас операторничать. Роман Дмитриевич будет помогать. Что нам надо? Я нож не взял. Не взял ножик. Чем это мне открыть, думаешь? Иду за ножом. Ножик. Я не знаю, смотри, вот я какой инструмент взял такой. Что-то не представляю, как его собирать. Взял на всякий случай весь инструмент. Что мы его на землю, может, положим, да? В Озоне у нас коробочку подпортили. Чуть-чуть. Может, даже не докомплектация. Но вы видели, я вчера показывал в ролике, как я его забирал. Она говорит, мы его, что-то говорит, упаковка. Вот такой столик взяли. Простая вообще до безобразия сборка. У нас вот на этой лавке стоят заглушки. Попала вода и разорвала, ну, порвала вот эти швы. А здесь я, наверное, какие-нибудь досочки сделаю, поставим. Можно переносить, все легенькое, металлическое. Покрашено. Так, стол. Элементарно все. Тун-тун, да, не зря инструмент взял. Что, не видно? Или что? Я все нормально делаю. Так, у нас комплектейшн. Давай проверим сейчас комплектейшн. Комплектейшн. Вот этих 2 штуки должно быть. Что, одна, да? Нормально. Черная, наверное, А, вон она. Я уже испугался, думал, все. Нифига. Стола думал, не будет. Думал, где вторая-то? Так. А вот эти по одной штуке. Один. Дальше доски 6 штук. Раз, два, три, 4, 5. Так, одной доски нету, да? Нет, есть. Опять я думаю, да что такое? У меня уже второй раз сердце ёкнуло. Думаю, Озон опять не достал. Так, 6. Ну и болты, гайки. И А нет, заглушки-то есть, смотри, в наличии. Ну так, можно на Сюда. зиму выбирать. Нет, если вы на зиму будете делать, ребята, я вам посоветую. Все-таки смотри, вот здесь, видишь, где-то вода попадает. Хотя у нас тоже здесь все заварено, вот в этом месте. Вот здесь нам можно дырки просверлить, чтобы вода уходила. Кто на улице, да, будут оставлять дырочки, сделайте отверстие дренажное. Потому что может порвать, если вода попадет. У нас уже вот эти мощные. И то с той стороны раздуло. Дай-ка я, Юль, покажу. Мы вот не предусмотрели. Ну, не мы, а производитель. Смотрите, как шов лопнул. Здесь тоже заглушена. Вода вроде нигде не должна попасть. Все закрыто, все четенько. Где-то она попала. Так что дренажное отверстие желательно будет сделать, то будет на земле. Дальше, Роман Дмитриевич, как у тебя дела? Сейчас будем стол собирать. Так, давай эту комплектацию. И смотрите вот сюда. Все болтики-шмолтики. Заглушечки. Все четенько. Предварительной сборки при помощи болтов. Но это, я думаю, мы сейчас разберемся. Так, как он должен выглядеть? Это знаешь, что у нас? У нас изгибы еще пойдут вот сюда. Сейчас я все подготовлю, господа, и продолжим. Сейчас я размотаю это все. Приступаем к сборке. Есть у нас металлическая магнитная тарелочка, чтобы не потерять ничего. Я буду импактом пользоваться для скрутки. Нам надо короткий
короткие или длинные? Короткие, наверное. Если тут короткие. А нету короткие-то, все длинные. Они их таких 16 штук. Мы сейчас что делаем? Сначала скручиваем вот эти штуки. Вот так это должно быть. Ничего сложного. Но если я правильно понял, должно быть вот так. Вот так, думаю, что попасть не могу. Есть. И все элементарно. Берем гайку, эту штуку, стягиваем. Я пока стягивать не буду, наверное, просто наживлю. Раз. У нас есть вторая коротенькая. Она у нас пойдет вот сюда. Так ли? Стой. Нифига не так. Она пойдет вот так. Вот так, да. Стягивается болтами. Опять берем болт. Раз, наживляем. Потом это я все затяну. Это как у нас упоры будут. Ну, я думаю, понятно, да? Дальше стягиваем сюда. Покажите. Вставляем. Раз. Гаечка упала. Берем, скручиваем. И с той стороны у нас точно так же. Получается у нас... Ой, не так, наоборот. Так, Роману Дмитриевичу интересно. Так, что вы там делаете? Смотри, у нас конструкция, видишь, как получается? И здесь вот сейчас у нас еще крепится. Во. А сверху уже досками. И, соответственно, сейчас я это все стяну. Берем опять сюда болт. Да что ты, не могу попасть-то. Не вижу. Есть. Вот так. Наживляем и все это стягиваем. Между прочим, интересная конструкция, да? Очень простая. Простая, да, безобразие. Берем наш импакт. Наверное, скорость я поставлю по самую маленькую, чтобы не перетягивать. Нет, вторую, наверное, поставлю. Во. Есть. Дальше здесь. Есть. А мы потом досками здесь будем сделать, и она у нас выйдет. И последний болтик. Видим, что одним гайкой все справляется. Все, каркас есть. Начинаем класть досочки. Доски, говорю, брали необработанные специально. Мы потом под цвет, под свой, который нам нужно, сами покрасим. Но они ошкурены все. Вообще четенько, только покрасить осталось или покрыть там. Юля сказала, купит краску под цвет лавочки, и у нас будет. Между прочим, стол не тяжелый, можно будет его перетаскивать хоть куда. И все, берем, покажи, Юль, здесь вот оно выходит. С обоих сторон здесь красивенько, это все вдавится сейчас. Болтики. Будем закручивать. Сейчас я сначала все наживлю, потом все протяну. Роман Дмитриевич, покажите. Ему тоже надо что-то в руке Роман Дмитриевич. покрутить. 3 дыры не добито было. Все. Все решается 5 секунд. Ну и все, что ставим. Здесь собираем. Вообще ничего, ребят, сложного нету. Стоит недорого. Ссылочку в описании прикреплю на магазин. Может, заглушки надо было сразу же поставить. Я сейчас затягивать не буду. Давайте сразу же заглушки поставим. Мы сейчас, ребят, и надо мне молоток тогда принести. Было поменьше. Интересно, от руки не зайдут, не зайдут. Есть заглушечки, багажи. Вот такие заглушечки. Нет, нам молоточек надо. Сейчас я, Юль, принесу молоточек. А, вообще-то, Юля, они от руки заходят. Можно было молоток-то не нести, зря я принес. Ставим заглушечки.
для красоты интерьера. Так они от руки застегиваются. И все, и внизу, да? Не знаю, сколько их тут. Сразу же на низ поставим. Все предусмотрено. Оп. Красотень. И столик у вас не провалится сейчас. Опять. Так, где у нас еще? Смотри, у нас еще 4 штуки осталось. Это раз, два. Нет, они во все закрываются. Оказывается. Раз, смотри. Сюда тоже заглушка идет. Так, где-то у нас еще одно отверстие, Юля. А, вот с этой. С этой. Да, все они, значит, закрываются, ребят. Вот эти все отверстия. Роман Дмитриевич, успокойте, Юлечка. Что-то нервничает. Все. Все, начинаю скручивать. Так, давай все досочки сразу же я выложу. Посмотри, вот здесь смолой, и это можно вовнутрь сделать вот так. Если вдруг где натуральное дерево, ребята, экологический продукт, кто будет ставить, это вам не пластик, не искусственные полимеры. Все, последнее у нас приготовление. Ключом придется протягивать, потому что снизу тут не подлезу в некоторые места импактом. Ничего сложного, стягиваем и все. Вот такой столик. Потом красим в любой цвет. И у нас все замечательно. Что такое происходит? Процесс сборки не спеша 10 минут занял. Вот такой столик, он, во-первых, легкий, переносной, компактный. Его можно убрать даже под навес, можно перенести куда-то, если вам надо. Все, у нас здесь мангал станет рядом. Здесь как раз будут все штучки. Шашлыки сделаем на днях. У меня как раз там шея лежит. Все ссылочки оставлю в магазине. На Озоне переходите. Смотрите, там не только уличные, садовые, там есть для домашние, журнальные всякие столики. Цены недорогие, замечательно. Давно мы хотели такой столик себе на улицу. Роман Дмитриевич, как тебе столик? Нормальный, да? Кашки будешь есть. Все, мы красочку купим, покрасим, какой нужен цвет. Юля хочет такой же вот цвет. И за ним еще эту лавку покрасить. И все. А вы как подвесья там решайте, какой нужен. На сегодня все, наверное. На этом все, вернее, не на сегодня все. Вот такой столик у нас сейчас. Садовый. Для шашлыка. И не только. Да, Роман Дмитриевич, залазь на стол. Ссылочки в описании. Так, квадроцикл почти собран. Сейчас только диски накинуть. Диски и колеса. Но это я чуть позже сделаю вечером. Сейчас мне надо противоскрипные прокладки поставить. На амортизаторы. Поддомкратил машину. И вот они ставятся вот в это место. Сейчас я их поддомкрачу все. Разожму и должен на месте их поставить. Теоретически не надо снимать амортизатор. Отсюда их постараюсь подсунуть. Должен, наверное, подсунуть. Хотя, может, не подсуну. Да нет, наверное, подсуну. Сзади точно подсуну, а вот здесь я не знаю. Ну все, поднимаю машину. Сейчас вам подниму, покажу, как это будем делать. У меня там я вырезал из канистр, но они стираются быстро, да, и вылетают у них, топоров нету. А здесь должно быть нормально. Так.
Не знаю, должны здесь. Если сюда не подсуну, то вырежу из пластика. А взад-то точно подсунем. Все поднимаю, покажу сейчас. Так, надеюсь, вам видно все. Берем отвертку. Вот они всовываются, видите, разжимаются, и туда накладку нам надо подсунуть будет. Вот там отверстие есть. Ну, а чтобы не держать, соответственно, сейчас я сюда монтажечку подсуну. И все, и будем пытаться. Вот эту подкладку вложил или клал. Смотрите, ее стерла моментом. Она куда-то делась. И вообще здесь нету. А, она сползла, наверное, вот сюда. Так. Секунду. Что-то камера не стоит у меня. Вот. Максимум, что можно сделать. Дальше берем прокладку. Они, не знаю, вроде одинаковые все. Хотя нет. Смотрите, вот это назад, наверное, идет, это наперед. Потому что это тоньше. Вот это с выгибом. Да, это задняя вот, наверное. А может нет. И нам надо ее вот этим пятаком засунуть в зад. Так, что тут мешает? Что-то мешает, погодите. Ага, мешают вот эти штуки. Что-то их срезать, наверное, надо. Вот эти пятаки мне мешают. Так, здесь у меня вот что от старой прокладки еще остается. Сейчас я попытаюсь, наверное, срезать придется вот эти упоры боковые. Ну, вот боковые упоры стоят, они мешаются. Сейчас я их срежу. Я их даже сейчас не срежу. Я на гриндере их подточу. И все. Сейчас я подмеряю все. Если подойдут, то нормально. Если нет, то полностью их срежем. Они, в принципе, так-то никуда не денутся. У меня здесь упоры стоят. Их можно вообще убрать, вот эти штуки. У меня же там они туда зайдут, и они уже никуда не вылезут. Может, оставлю сейчас, если подойдут. Все. Упор я немножко подточил. Вот это отверстие. Потому что он сюда не влазил. Ну и все. Разжимаем, и вкладка стоит. Опускаем, идем с той стороны делать. С той стороны, я так понял, толстая, и вот эта наклонная идет с изгибом. А здесь с изгибом она не подойдет. Здесь вот именно такая. Ну, с изгибом тоже с отверстием. Сейчас посмотрим. Все как у себя дома. И пимпочка не даст ей выпасть. Как раз за подлицо сила. Тоже я подточил немного на гриндере. Так, переходим к задней стороне. Здесь все аналогично также. Сейчас я подниму, пока смотрим, как войдут те вот. Что мы видим на обратной стороне? Что мы вообще имеем? Мы имеем 4 гнутых пластины. Вот такие 4 гнутых. И 4 прямых. А мне казалось 2 и 2. Нет, тут 8 штук. Вот эти у нас не задействованные уйдут, потому что они не подходят сюда. Здесь широкие. Это, я не знаю, это для тонких листов, углообразных, видите, загнутых. У меня листы прямые, вот мне эти подходят. Все так же здесь отверстие. Сейчас мы убираем зуб, который нафиг не нужен, потому что у меня упором будут вот эти штуки. Вот эти штуки будут упирать, пластина уже никуда не завалится. И пимпочку немного срежем, потому что мне ее, видите, ну запихать, но сложно. Сложно запихать. Чуть-чуть тоже ее подровняем. Пошлите. Срежем все на гриндер. И все, и эта сторона
у нас будет готово. У Газели, это от Волги, так там, наверное, больше рессоры, они тоньше, что ли? Не знаю. Это опять у Димы Кувалдина подсмотрел. Он с амортизаторами там возился и говорит, от Газели подходят. Так, сначала сдираем вот это все. Пластмасса сначала разогревается на гриндере, и потом режется ножом хорошо. Ну, какой-то, не знаю, мягкое. Росавто. Что тут за пластик? С графитом с какой-нибудь, наверное. Все, и пимпочку тоже подровнял чуть-чуть, но оставил, чтобы она у нас не выскальзывала, пластинка. Все, и ставим на место. На место ставим. И больше у нас скрипы, вопросы решены. Я ставил вот такие от канистр. Но видите, вот это не выпало, ее продавило немножко. Не знаю, одной рукой у меня получится вставить, не получится. Я думаю, видите, пимпочка тут. Проблему пимпочку запихать одной рукой. Сейчас я отверткой запихаю, покажу все. Или что вам тут может показать, как я вожусь. Еще можно разжать. Во, она зашла, пимпу сюда ставим. И все. Так. Готово, ребята. У нас упором выставляется вот эта штука. Упором. Чтобы туда-сюда она не ходила. А здесь держит пимпой. Вот она. Как на той стороне. А снизу не надо ничего. Тут скрипеть нечему. Скрипят вот эти места. Все, опускаем, поднимаем в другую сторону. Готово. Полчаса работы и все. И неприятный скрип избавлен. Тоже здесь приподнял с обоих сторон. Чик. Поставил. Чик, поставил. Все четенько. Какой-то мужик вчера писал. Фильтр ему на салонный. 3D модель. ВКонтакте написал я. А меня ВКонтакте там. А я ему, видать, не ответил. Не увидел, что ли, не открывал, или забыл про него. У меня там почти 4000 неотвеченных сообщений, все пишут. Все что-то хотят от меня. И вот. Я ему не ответил, он потом мне пишет сегодня. Обиделся, в общем, на меня. Что, ребят, с ума сошли или что? Мне кто-то на почту написал фильтр, так я ему отдал. А тут, видать, проворонил. Не отвечаю, значит... Некогда мне, или забыл я про вас. И все. Так. Сегодня я буду квадроцикл продолжать. Сегодня доберу его. У меня тут еще кое-какая работа есть сейчас. До обеда, после обеда. Квадроцикл к вечеру, наверное. И мне надо будет съездить. Там у меня березина лежит. Сережа головорез показал. За помойкой. Распилить ее. Тачку возьму и тюлек накидать, привезти. На баню наколоть потом. Все, пока все здесь.